Сейчас буду зажигать камин. Будем первый раз в этом году зажигать камин. Вот так он у нас выглядит. Открывается вот так. Нужно, конечно, было изначально все это почистить, но сейчас нам нужно проверить батареи, работают они или нет. И поэтому мне нужно вот сейчас разжечь камин. Мы пойдем к родителям завтра на обед, и я хочу приготовить тортик им в подарок, так сказать спасибо за подарок, цветы, что мне нам подарили на годовщину. И хочу сейчас приготовить тортик уже из готовых бисквитных коржей. Сейчас вам покажу, как я это сделаю. Вот такие вот коржи уже готовые, бисквитные. Покупала их в магазине возле нашего дома. Здесь 3 коржа. Затем у меня есть арахис. Также буду использовать крем, это йогурт и бананы. Так как Фабио не любит бананы, я придумала сделать торт наполовину. Один будет с бананом, второй будет с орехами. Кто захочет, то есть выберет. Так что сейчас приступаем к готовке. Вот такой тортик, друзья, получился. Надеюсь, завтра я засниму, как он в разрезе выглядит, а мы пойдем в гости.
Мы сегодня одни здесь, так что можно занять все барабаны, какие нужно. Вот мы уже запустили одну стирку. Стираем постельное белье. И также здесь одеяло большое. Один жетончик остался. Идем делать покупки сейчас, пока ждем стирку. В общем, мы уже постирали, сейчас сушим все. И закинули уже вторую часть. Вот сейчас стирается, и мы идем во второй магазин за фруктами. Вот классно, когда никого нет. Все в нашем распоряжении, очень удобно. Большие такие эти стиралки, нам очень понравилось. Поэтому такие большие вещи, как вот такое одеяло, простирать в обычной стиралке очень сложно, мне кажется. Барабаны не настолько большие, как здесь. Тем более здесь еще сушилка. Вообще класс, очень удобно. Стоит 1 евро 8 минут. Но если не досушится, мы дома еще набросим на сушилку и сама высохнет одеяло. It's not a game, it's a rich thing. Друзья, всем доброе утро. Смотрите, какой у нас туман. Как туманный Альбион. Прям застелило все, не видно вообще ничего дальше этих домов. Дальше впереди у нас горы. Обычно все видно хорошо, но вот когда туман, не видно ничего. Все застелило, все белым-бело. Как будто вечер или поздний
позднее уже, после обеда время. Я, кстати, обрезала вот этот цветочек, когда он пересох. Смотрите, появились новые, вот даже зацвел. Я думала, уже не появится, но видите, еще здесь два отросло. Вот это. А вот как пожелтел наш абрикос. Листья желтые-желтые, уже начинают опадать. Все на земле валяется. Нужно опять скребать. Такой мрачный день. Все в тумане. Опасно сейчас ездить на дороге, потому что видимость очень-очень плохая. Продолжаем работать. Вот сейчас мы переместились в нашу гостиную. Видите, как у нас она уже опустела, потому что готовимся уже к завершению. Нам осталось совсем немножко. И вот уже сегодня мы займемся розетками. Кстати, вот новое, что здесь можно заметить, это вот такое вот покрытие. Я на этой неделе, к сожалению, у меня не было возможности снимать, сделала декоративную такую, как штукатурка, покрывается кисточкой специально для декоративной такой отделки. И вот, кто помнит, вот она раньше была белая, сейчас она таким серым напылением. Вот она идет сюда. И как бы вместе с полом, таким сероватым, выглядит, в принципе, неплохо. Почему мы сделали акцент именно на этой арке? Потому что, когда мы красили белым повторным цветом, начала краска покрываться пузырьками. Невозможно было ее заштукатурить, поэтому муж сказал, что нужно как-то это все закрыть, заделать. И вот таким декоративным элементом покрытия мы это все скрыли. Нам не хватает вот здесь освещения, поэтому мы сегодня, по плану у нас такой план, сделать много сегодня работы с электрикой. И я вам покажу вот так издалека, как выглядит. Вот таким образом нам нужно сегодня многое сделать по электрике. Вот так выглядит это вот, ну, такое покрытие. Оно как с эффектом песка, 2 литра. Покупали мы ее где-то около 30-40 евро. Дорогая такая штукатурка. Но выглядит красиво. Можно видеть два варианта. Либо вот так, если не сильно наносить. И вот если вторым слоем покрывать. Так вот выглядит, если кому нужно. Ищите у себя в Leroy Merlin, где мы ее покупали. Кому понравилось, ищите там у себя в магазинах. Может, у вас тоже такое продается. Также в ванной, в душевой кабине я тоже сделала такой потолок. Такой же с декоративной отделкой, штукатуркой. Выглядит тоже очень прикольно. Серым таким оттенком. Плитки основной, вот как здесь. И вот так она выглядит. Уже принесли лампочки, светильники в коридор. Вот выглядит так. Фаби покупал сам, без меня их. Я бы, конечно, такое не выбрала бы, наверное. Немножко старый стиль. Ну, ему нравится, самое главное. Вот мы уже поместили сюда
вот эти светильники. Осталось нам только включить туда лампочки, поместить и включить свет. Вот так преображается уже гостиная. Сейчас будем включать вот эти, зажигать лампы, что сегодня Фабио приделал. Сейчас поместим лампочки. Нужно будет купить в Икее потом, когда поедем в следующий раз, энергосберегающие, такие две подходящие сюда. Нашли какие-то старые, ну как старые, новые в упаковке, но нужно будет другие потом купить. Сейчас пока оставляем эти. Что ты скажешь? Похолодало, Фуфи? Похолодало, скажи. Ох, похолодало как. Что, домой не впускают? Нет, никак. Кому-то коврик пригодился. У нас дождь пошел. Сейчас мы перемещаемся вот в наш коридор, и сегодня у нас работа будет с этим экраном для батареи. Нам нужно будет вот этот экран приставить сюда, прикрутить, сверху положить полку. Сейчас мы будем этим заниматься. Вот у нас полки эти хранились на других полках. Видите, уже много места в гостиной у нас уже образовалось. Уже мало работ нам осталось сделать. И самое главное, нам нужно будет сюда приклеить, примостить как-то эту полку, чтобы она у нас не отвалилась. Будем садить на герметик и на уголки сюда к этой стене. Так что приступаем.
Все готово. Все мы уже привинтили. Смотрите, какая красота получилась. Теперь осталось только наверх полку положить, но это немножко попозже будет, не сейчас, потому что мы сейчас уже убегаем. Это все крепится на магнитах, то есть можно дернуть за эту петельку и снять эту панель и там сделать уборку, проверить, как работают батареи. Эта батарея самая жаркая, наверное, в доме, так что не страшно, что она будет закрыта декоративной такой панелью, экраном. Здесь осталось место, не знаю, можно сюда что-нибудь, тапочки какие-нибудь поставить. Это все потом придумаем. Нужно будет засиликонить нам потом вот это вот промежуток этот, вот потом тоже сделаем. Вот такая, друзья, красота у нас получилась. Это первый экран, потому что на кухне у нас тоже ждет такой же экран.